Мы завтра Костер. идем на Дидио. Ага, а сегодня, интересно, мы в лес пойдем или нет? Дедушка, мы в лес сегодня пойдем? А? В лес пойдем? Ну не знаю, ты же видишь, какая погода. Пойдем. Костер не очень. Смотри, как костер видно. Вообще. Так пахнет, да? Вот это вот так вот прикольно растет. Да. Тут как будто бы дерево. О, смотрите. Маленький огонек. Фу, мы сейчас провоняем. О, виноград, небо. А вон, глянь. Ого. Ой, ничего не видно вообще. Маленький огонечек. Ай, на меня уголек. Прикольные цветы вот эти вот, мне нравятся. Вот эти? Мгм. Они Фиолетовые. бесплатные. Я знаю, но мне они нравятся. Я буду Помнишь, как мы к рисовать. соседям ходили залезть? О, да. Я рисую. Там у нас туалет. Давай покажем дальше. Дать? Ну да. Сейчас на паузу. И вот туалет. О, малина. Это чернобрывцы. Полно клубники. Ничего не видно. Я не знаю, как Пошли увеличить. поиграем уже. Сейчас мы покажем тайное место. Смотрите, это тайное место. Мы хотели к соседям залезть. Фу, я даже тут слышу. Я сейчас обрыгаюсь. Катаюсь. Ой, блин. Это не надо. Тоже тайное место. А потом я буду снимать. Класс. Дим, тебя Не, я не фоткаю. Я тебя делаю. Интересно, как получится, хорошо или нет. Я потом буду сразу кушать. Все.